привет! Сегодня у нас Газель Бизнес. Газелька такая свеженькая, 2020 года. Пробег очень маленький, 823. Проблема стук гидрокомпенсаторов, короче. Давайте запустим, послушаем. Какой-то один гидрик подстукивает. Как на холостых, так и на оборотах. Сейчас поближе сделаю. Так. Абсолютно новая машина. Давайте снаружи послушаем. Эвотек 2.7, алюминиевый блок. Буду снимать клапанную крышку. Снята клапанная крышка. Тут все идеально, ничего такого не видно. Бывает, ломаются вот эти регулировочные винты, но здесь уже такие круглые. Круглые-то никогда не ломались, они как бы. Эти уже более-менее такие. Короче, проверяем гидрики. Покажу, как можно проверить гидрики. Поставили на метку. Вот метка стоит, значит у нас совпадает клапан 1, 2, 4, 6. Вот 1, 2, 4, 6. Ну, короче, давайте начнем с 6 сразу. На 14 ключ такой берем. И нажимаем. До упора нажимаем, отпускаем. Примерно через секунд 5 пробуем. Не шатается ничего. Короче, дальше 4. Нажимаем, отпускаем. Немножко время и нормально. Дальше 2. Нажимаем, отпускаем. Тоже нормально. 1. До конца нажал, отпустил. Примерно секунд 5. Оп, что-то есть в 1. Еще раз нажал, отпустил. Оп. Это значит, что не работает 1 гидрик. Нажал, еще раз отпустил. Давайте внимательно посмотрим. Вот немножко приподнялся, но на камеру незаметно было. Еще раз нажал, отпустил. Короче, это 1. Иногда, короче, срабатывает, иногда не срабатывает. Остальные клапана я все проверил. Это 3, 5, 7, 8. Все нормальные, кроме вот 1. Будем ставить иновскую, такую вот. Одну поменяем. Так, пока на время закрутил на 4 болта. Проверим сейчас, как будет работать. Первый гидрик поменяли, ну попробуем сейчас запустить. Кстати, на холодный не стучал гидрокомпенсатор, а наоборот на горячий подстукивали.
Так, температура примерно 70. Ну, пока ничего не стучит. Двигатель у нас прогрелся. Температура примерно 90-95. Вот уже более-менее, то есть тише работает, уже никакого стука. Вот поближе сделал. Выйдем, послушаем. Вентилятор включился уже. Короче, проблема решена. Заменили один гидрокомпенсатор. Примерно вот таким образом можно определить, какой гидрокомпенсатор плохо работает. Бывает подклинивает, бывает там внутри клапан, что-то попадает в клапан. Вот. Ну все. Надеюсь, кому-то видео будет полезным. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем до скорой встречи, до нового видео. Кстати, про этот гидрик, наверное, сниму отдельный видеоролик. Разберу там, посмотрю, что внутри, в чем причина. Если, конечно, он разбирается, такой гидрик.